Всем привет! Вы на канале «Шить для себя это удобно». Сегодня я буду шить мужские боксеры из кулирки. Это трикотаж очень хорошего качества. В качестве резинки буду использовать декоративную резинку. Ну и стачивать буду на обычной машине трикотажным швом. И низ боксеров, скорее всего, на распашивалке. Вот, это журнал, который я себе выписала. Я шью, мне он очень понравился. Я ни разу не выписывала этот журнал, но решила, что мужскую версию мне жизненно необходимо. Вот. Мужчины не любят замеряться, измеряться, а здесь очень-очень все лаконично и просто. Выкроила выкройку, так она выглядит, сейчас покажу. И сразу сверив с боксерами своих мужчин, увидела, что они немножко коротковаты, поэтому их сразу удлинила на 3 сантиметра. Это моя версия. У меня 56 размер. Передняя половинка так выглядит. У нее есть средняя часть. Вот. Есть задняя половинка. Есть ластовица. Вот такая простая выкройка, 4 детали. Сначала я вырезаю из кулирки с припусками буквально 0,5-0,7 для стачивания. Резинка у меня есть. И приступаю к пошиву. Буду подробно рассказывать. Кулирку я купила метр, ширина ткани 1,80 м. Я складываю ее пополам. Вот, и посчитала, что если я сразу вырежу, у меня получится 4 боксеров. Вот такой расход. Сразу буду вырезать, наверное, 2. Ну, а потом, может быть, что-то из этой кулирки и себе сделаю. Вот такой расчет. Вырезаю. Вот так выглядит раскладка. Оставляю где-то по 0,7, не больше, для шва. Перед вами детали кроя. Одна деталь со сгибом задняя половинка, 4 детали центральная часть боксеров, 2 детали передней половинки и 1 деталь это ластовица. Начинаем сборку с центральной части. Приступаем к сборке. Как я уже сказала, с центральной части. Передо мной передняя половинка и вот центральная часть. Задняя половинка и ластовица пока в стороне. Вот. Теперь берем, укладываем лицо к себе. Сначала берем одну половинку и на нее укладываем среднюю часть. Значит, втачивать мы будем по длинной стороне, по вот этой. И нам нужно уложить таким образом, чтобы сверху было лицо. Это изнанка, должно быть лицо. Поэтому берем 2 части, они скроены у нас лицо с лицом. Вот. И мы должны соединить на лицо, вот это лицо, вы можете наметить и приколоть по среднему шву. Вот здесь одну деталь, а потом сверху наложить другую. Сначала прикалываем, прикалываем по всем здесь контрольным точечкам, чтобы все швы у нас сложились. И потом с этой стороны прикладываем тоже часть. То есть она будет огибать средний шов с одной стороны. Сейчас все приколю, покажу. Чтобы было проще, вот я приколола одну сторону таким образом. Вот это изнанка, это лицо. То есть изнанка и сверху изнанка.
И на ширину лапки, это 0,7, притачиваете сначала одну сторону, а потом мы снизу подложим другую и строчка в строчку проложим еще одну. Иголки убираем и даем строчку. Аккуратно совмещаем швы. Можете приметывать. Вот здесь вот уголочек немножко должен выйти. Чуть-чуть. Я строчу на ширину лапки. Убираем иголку. Вот что у нас получается. Естественно, теперь переворачиваем. И с этой стороны точно так же укладываем. Точно так. Вот это изнанка, а здесь будет лицо. И аккуратно прикалываем. Я прикалывать не буду, просто буду строчить по той же самой строчке. Тем самым эту строчку закрепляем. Закрепку уже делать не обязательно. И вот аккуратно выравниваем срезы. Так для новичков будет удобно. Либо приметывайте. Строчу медленно, потому что дрожит машинка. Вот таким образом. И так до конца. Точно так же уголочек выпускаем. Строчка у меня 2,4. И здесь заканчиваем. Вот что получается, смотрите. Это изнанка, вот это лицо, а это лицо, тут тоже лицо. Вот такая вещь. Точно так же делаем с другой половинкой. Перед вами две половинки, которые нужно вот по этому срезу среднему соединить. Как делаю я? Я просто по одной прокладываю строчку на 0,7 и соединяю их между собой. Без закрепок. Вот. А теперь нужно сделать таким образом. Нужно вот так сложить по среднему, сколоть, кто не умеет, и пристрочить только одну сторону. Вот эти шовчики, которые изнутри, можно слегка обрезать, можно и так оставить. И мы пристрачиваем строчка в строчку, переворачиваем и пристрачиваем только одну часть детали. И даем строчку. Вот попадаем в нее. Аккуратно. Убираем иголки. Все соединяем. Вот что получилось. Смотрите, с лицевой стороны, а с изнаночной стороны у нас не пришита вот эта часть. Самый простой способ — это уложить сверху и настрочить как отделочную строчку. Но мне кажется, не обязательно так делать. Что я делаю? Я аккуратно укладываю, пальчиком закрепляю и вот так выворачиваю, то есть как бы залажу изнутри, вот так. И вот так аккуратно закрепляю и по шву укладываю. То есть
изнутри пытаюсь соединиться и попасть в ту же самую строчку. Вот я сначала делаю в начале строчку, а потом аккуратно вовнутрь, они мягкие, тоненькие, заворачиваю и вот так тоже попадаю. Аккуратненько, аккуратненько вот так сворачиваю. Все боксеры внутри средней части получаются. Также пришиваются ластовицы на женских трусиках. Поэтому это способ достаточно удобный. И новички тоже справятся. Вот, выравниваю здесь, чтобы все сошлось. И строчу в ту же самую строчку. Вот. На данном этапе вы можете подрезать, если хотите. Вот. И теперь аккуратно выворачиваем. Вот так. Все. Вот здесь вот видите, я сделала небольшой защипчик. Сейчас я все исправлю. Вот таким образом получается. Вот так. Все, передняя половинка у нас готова. Вот здесь немножко у меня не получилось. Сейчас исправлю. Теперь, чтобы не было никаких смещений, вот здесь вот эти две детальки, вот так, по краю можно соединить. Строчку сделать покрупнее и просто проложить закрепляющую строчку, чтобы она не помешала нам потом соединить с ластовицей. Вот здесь. Аккуратненько закрепляем. С одной стороны и то же самое делаем по верху с другой стороны. Тех же самых целей. Эта строчка не обязательно. Строчка для ленивых. Я же не наметываю. Вот. И вот на данном этапе нужно соединить с задней половинкой. Задняя половинка укладывается сверху, лицо с лицом. Вот. Соединяется по боковому. И я сначала стачиваю на обычной машине, а потом прокладываю оверлок. Но у кого хороший оверлок специальный, вот тот соединяет сразу просто на оверлоке. Ставлю закрепку. И сначала с одной стороны соединяю боксеры, а затем с другой стороны. Вы можете скалывать, наметывать, мне так удобно. Моя машинка неплохо берет трикотаж, не делает пропуски и хороший шов эластичный получается. Вообще можно соединить на трикотажной строчке. Но так как у меня дополнительно будет еще оверлок, прям практически по верху, я спокойно за свои швы. Так, и я точно так же соединяю с этой стороны. Все то же самое. Вот этот бок соединяю. Прежде чем соединить с второй боковой, я решила, почему не отстрочить. Думаю, может быть, все-таки отстрочу все эти части. Попробую. Если понравится, всегда можно распороть. Только строчку покрупнее нужно поставить. Можно даже контрастными нитками. Вроде как неплохо. Буду отстрачивать. И посерединке тоже на 0,1 раскрываю. И отстрачиваю. И здесь уже с этой стороны, потому что, чтобы для симметрии. Отстрачиваю я с лица.
Вот что получилось у меня. Симпатично. Нужно приутюжить эти швы. Все, и теперь я соединяю боковые и прокладываю оверлок. Оверлок проложила. Вот так это выглядит. И теперь нам нужно пришить ластовицу, затем обработать низ и пришить резинку поверху. Не так много работы осталось. Теперь берем ластовицу, и там, где изогнутая часть, более полукруглая, это идет к спинке. У нее есть лицевая, изнаночная, это понятно. Вот, переворачиваем сначала на спинку. Вот. Здесь есть серединка, вот наметки все. На лицо посередине укладываем изогнутую часть лицо с лицом. Тоже обязательно находим середину. Как находить середину, я надеюсь, все понимают. Вот так. Вот это середина. Середину я накладываю на середину, прикалываю. И кто не умеет, наметывает, кто не умеет, тоже наметывает, прикалывает. Вот, значит, и таким образом совмещает все швы, все срезы по низу. И этот шов нужно сделать тоже, ну я так делаю, на машинке, а потом на оверлоке. По передней части аналогично. Сначала вот так плавненько перераспределяем посадку. Кулирка заворачивается на лицо. Вот видите, вовнутрь заворачивается. Строчить не очень удобно. Можно воспользоваться крахмалом. Но я попытаюсь справиться. Вот. Аккуратненько соединяю сначала. Потом оверлок. И сейчас мы сделаем то же самое, только по переду. Вот, что получилось. После оверлока можно точно так же настрочить, но это не обязательно. Теперь берем переднюю половинку, сверху укладываем, тоже находим середину. Середину совмещаем с серединой. И таким же способом притачиваем. И обрабатываем на оверлоке. Все то же самое. Теперь соединяем резинку. У меня резинку я отрезала на мой размер 90 сантиметров. Соединить ее можно разными способами. Вот. Можно на зигзаге, вот так стык-стык. Я сделаю так. Небольшой нахлест. Вот там 5 миллиметров заход друг на друга. Можно посередине прострочить. Вот. А теперь, ну это не сильно толстая резинка, мы делаем вот такой замочек. Вот так. И даем строчку, 2 строчки. Лучше, чтобы поменять на белые нитки, чтобы белые нитки. И даю строчку так и так. Получается вот такое соединение. Оно немножко жестковатое, но зато не будет осыпаться. Так делаю я. Сейчас нитки поменяю, дам строчку. В моем случае вот стачная резинка выглядит следующим образом. Вот так с лица, так с изнанки. На мой взгляд, неплохо, более надежно. Теперь пришиваем резинку поверху. Для этого резинка у нас уже соединена в кольцо. Ее нужно поделить на участки. Сначала пополам и поставить иголку, а потом еще раз пополам и тоже поставить иголку. Все эти иголки должны соответствовать
впоследствии вот боковым и средним швам. Начинаем сначала подготовку к пришиванию резинки. Выворачиваем буксиры на лицо и теперь заворачиваем. Вот как заворачивается кулирка, точно так же от середины я настрачиваю на обычной строчке, можно и на зигзаге. Но делаю так, чтобы все-таки снизу были серые нитки, и их не так было заметно. Это не принципиально. Зигзаг, которым будем настрачивать резинку, перекроет. И теперь, желательно проложить поверху просто закрепляющую строчку на лицо. Это важно, потому что мы на лицо будем накладывать резинку. И вот так по кругу очень осторожненько притачиваем. А здесь у меня серая нитка, и ее практически не видно. Вот. На всех утолщениях тоже следим, чтобы у нас шов со швом совпадал. Вот так, ничего не перекашивалось. Это важно. И вот как заворачивается кулирка, не больше, чем 0,5, мы даем строчку. Там, где утолщение, помогаем. Я продолжаю. Все, я проложила строчку. С лица у меня белые нитки, а там серые нитки. Ниточки, конечно, обрезаем. Наметила середину по спинке именно. Именно на середину спинки укладываю резинку на лицо, перекрывая шов. Вот так. Теперь меняю строчку, ставлю ширину стежка зигзага, ставлю зигзаг. Не видно, наверное, что я поставлю. Значит, зигзаг ставлю 5. И саму частоту где-то 2,5. Я попробовала, вроде бы неплохо. И теперь делаю так, чтобы край зигзага, иголочка входила в край резинки. И она как раз перекроет наш заворотик. Аккуратно укладываем, так, чтобы здесь перекрыть. И начинаем строчить на зигзаге. Проходим плотное место осторожно. Смотрим, чтобы ничего не выходило. Вот, прошли участок. И теперь вот эту иголочку совмещаем с боковым. Вот здесь. Можно приколоть. Теперь эту иголку переносим сюда, соединяя боковой. И весь участок натягиваем. И точно так же строчим, следим, чтобы у нас ничего не вышло. Постоянно натягиваем. Вот что получается с изнанки. Завернутый чистый край. И по лицу неплохо, на мой взгляд. Я продолжаю по всему кругу точно так же делать, совмещая все контрольные точки. Следите, чтобы вот этот краешек лежал ровно относительно резинки. Убираем иголку. И точно так же под натяжением пока проходим сложный участок. Вот. И затем следующую иголку совмещаем с серединой. Вот здесь. Переносим, скрепляем. Вот по переду здесь всякие утолщения. Нужно быть очень-очень аккуратным. Натягиваем. Натягиваем. И я продолжаю строчить. Слежу постоянно, чтобы ничто никуда не убежало.
Вот что у меня получается. Ну, я считаю, абсолютно нормально, красиво. Вот, и я продолжаю пришивать резинку по всему кругу. С большой осторожностью отношусь вот к этим швам. Вот здесь очень осторожно придерживаю пальчиком и прохожу сложные участки, чуть-чуть помогая себе. Вот таким образом. Вот что у меня получилось. Так резиночка выглядит с изнанки. Вот так. А вот так с лица. Я считаю, абсолютно нормально. Вот. И нам остается только подшить низ. Подшить низ можно разными способами. Можно край обработать на верлаке, потом на двойной игле застрочить. Вот. Я же все-таки хочу сейчас заправить свою распашивалку, потому что эта часть на ногах очень-очень часто двигается, и мне нужен очень эластичный шов, тем более здесь поперек. И я переживаю, что челночные нитки вот такие могут порваться, поэтому заправляю распашивалку. Итак, я помогла себе, заутюжив низы, ну где-то 2,5 сантиметра. Теперь укладываю так, чтобы конец лапки шел по концу моей заутюжки, то есть вот здесь. Крайняя игла будет ее захватывать. Вот, и строчу. По низу. Вот так это выглядит с лица, а с изнанки вот типа оверлока что-то. Не могу сказать, что я люблю свою распашивалку. Я с ней не особо дружу, но иногда она нужна, конечно же. Мне лень ее заправлять, и, наверное, я не умею ее качественно настрачивать. Мне кажется, что вот петелечка немножко как-то петлит, но я попробовала, не получается у меня ее настраивать, но я думаю, пойдет. Здесь красивая строчка получается, ну и здесь в принципе неплохо. Вот то, что выступает, можно немножко подрезать, и все. И так я заканчиваю свою работу и подшиваю на распашивалке низ боксеров. Значит, когда я буду заканчивать, мне нужно зайти вот сюда на эти строчки, и я связываю их между собой. Надо четко попасть. Вот. И потом, как говорят, нужно ниточки вот так на себя потянуть. Не всегда у меня получается. Вот. А потом ее нужно вытянуть вот сюда, вот таким образом. Вот. Вот так это выглядит. И вот видите, немножечко у меня вот здесь кулирка вышла, я ее подрежу. Буду заканчивать. Все, боксеры готовы. Смотрите, как они выглядят. Так они выглядят с лица. Шила я двое. Одни вывернула наизнанку, другие на лицо. Вот так они выглядят. Смотрите. Вот 54-56 размер. Так со стороны изнанки. Ничуть не хуже. И совсем несложно шить. Я надеюсь, вы убедились, и информацию, которую я сегодня вам давала, была полезной. Значит, что хочу сказать, что из метра кулирки шириной 1,80 м получается не четверо, а трое боксеров. Это уточнение. Вот, шила я по выкройке. Вот так они выглядят. По выкройке из журнала «Я шью» вот этот номер.
Хочу сказать, что выкройка хороша, всем рекомендую, я себе ее оставляю и буду пользоваться. Вот. И шить такие боксеры и для сына, и для мужа. Кому понравился такой видеоурок, ставьте пальчики вверх, нажимайте на колокольчик, чтобы первыми узнать о всех новинках, которые выходят на моем канале. Не бойтесь, шейте. У вас обязательно все получится. Я точно знаю.